Всем привет! Сегодня мы снимаем Slime Ranch. Снимаю Slime Ranch. Вот так вот. Ну, полетели. Все, давайте выберем вот этого. Мне нравится. Живи жизнью слаймовода и открой для себя чудеса беспредельного запределья в своем собственном ритме. Запутанный гонка. Давайте выберем приключения. Подтвердить. Я видел видео на эту игру и решил записать. Кстати, да, это первое видео с микрофоном. У меня раньше не было микрофона, и поэтому вот так. Сейчас ждем, пока загрузится. Я там накачал пару модов. Я играл в эту игру, но не очень много. Вот так. Решил сразу записать обзор на YouTube. Вот так. Расстояние в 1000 световых лет от Земли на планете, как известной как беспредельное запределье, Беатрикс Лёба начинает свой первый день в качестве слаймовода. Ой, давайте погромче сделаю. Подпрыгни. Окей. Так. Корпорация 7D. Твой вакуумный границ может запылесосить в себя вещи и хранить их в вакуумном границе. Ты запылесосил слайм. Слаймы — это путь к успеху. Выстрели слайм — загон сквозь ограждение. Так, розовый плов. Пошли продадим. 8. Что это? Баксы или что? Получена вкусная еда. Такая еда, как фрукты, овощи и курица, идет на корм слайму. Попробуй выстрелить едой в розовых слаймов. Они едят все. Ого. Так. Ой. Ой. Так, убегай. Форт Маркет. Форт Маркет дает тебе ньюбакс за потом и кровью заработанный плод. Ты освоил, теперь основные правила тебе известны. Сейчас пришло время и выйти на разведку. Запомни, самый лучший способ стать опытным хозяином ранчо — это экспериментировать. Кто не рискует, тот не пьет, тот не выигрывает. Просто тут пословица такая. Пошлите. Судя по всему, это мог. Да, это мог. Такое я не помню. Вот. Побежали. Если что, это лицензия. Вот. Вот мой аккаунт. Так что, если что, это лицензия, и не думайте, то, что я пиратер. Калико слайм. Я не хочу такие. Я хочу разные. Доги слайм. Понял? Мне нравится. Это фу. Нормально. Мне нравится название. Еще слаймик. Побежали. Вы чё?
Что с вами? Ух, ё-моё. Так. Так, сейчас. Сейчас я кое-что настроил, а то что-то немного подлагивает. Если что, ссылку я оставлю на свой Twitch в комментариях, либо в описании. Вот. А если что, переходите по ссылке, там еще Donation Alerts будет. Видите? Задайте. Ну, я вас не заставляю, так что там минимальное количество можно задонатить. По-моему, 10 рублей. О! Что это за огромный слайм? Розовый город. Еда все. Давай. Кушай. Какой большой. О, это что? Блестящий. А, тайный стиль. Прикольно. Что-то он трясется, по-моему. Давай еще одну. Ой-ой-ой. Это, мне кажется, ему плохо. Как это что? У нас насморк немного, я приболел. Ну, бывает. С кем не бывает, так что ничего страшного. Так, ладно. Побежали. Слайм. Блин. О. Получена данная карта. Найди условный центр карты на территории запределья, чтобы расширить твою карту. Ого. А это что? А это... Ладно. Так. Ой, какие они красивые. Тихо. Не надо курочку кушать. А ну-ка, попробуем запылесосить. О! А, это мод. Ну ладно. Ладно, это слайм. Их еще... Блин, не успел читать. Калик и слайм. Что по-английски? Английский. Знаю. Ну не очень. Так. Пошлите того города. Какого? Я вижу, что он хочет там. Тут уже не несется. Пошли. На. Ой. Почистим. Город славь. Я надо идти. Прикольно. Иди сюда. Оп. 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 Овка. Тыщ. О. Скалик. Скалистый. Куда? На. Кушай. А вот покушай еще. Курочку я заберу. О, ключ к кукольнику. Дай мне ключ к древним воротам. Ну ничего. Так.
что? Сердце Вёклы. Если к ней прислушаться, можно услышать смутное биение овощ. Прикольно. Нет, курочка! Нет. Как-то... Ну, бывает. С кем не бывает. Я ушел в нокаут. Добро пожаловать назад. Если ты ушел в нокаут, то будешь приходить в себя не менее 12 часов. Если ты не будешь достаточно внимателен, можешь проснуться среди голодных и буйных слаймов у себя на ранчо. Ну я уже это заметил. Вот, голодный. Поти-поти, цып-цыпчик. Цып-цыпчик. Прикольно звучит. Придется, наверное, пожертвовать курочкой. Кушать. На. Стой. Куда ты? Он как... Ну как шарик. Прикольно. Я такое еще лицо. Нашли. Так. Знаете, сказал, что я это продам. Так вот. Давайте посыпим. Кейси. Проснись и пой. Кейси. Привет, Био. Как это проспать целый город? Тебе что-нибудь снилось? Я даже и не могу себе представить, каково это 7Z помещает тебя в капсулу и потом вырубает свет на все это время. Вау. Какое это оно? Беспределье. Ты уже начала разведку местности? Воздух такой же чистый, как они его описывают. Я боюсь об заклад. Это реально красиво. Наверное, я задаю очень много вопросов. Думаю, у тебя полно работы на этом раньше. Я до сих пор не могу поверить, что оно теперь твое. Не буду тебя отвлекать и слишком разглагольствовать. Успех тебе, Бир. Если кто может с этим справиться, так это ты, Кейси. Требуются тайные стили. Корпорация 7Z. Корпорация 7Z, мисс Лёба. Как вы смотрите на то, что если мы вам расскажем, что корпорация 7Z разработала технологии под названием тайные стили, которые дают слаймам возможность выражаться и хвастаться их внутренней красотой по всему усмотрению? Если вы ответили на этот вопрос, знайте, что мы не слышим вас, так как вы читаете звездную почту на дисплее. Тем не менее, мы продолжим, если вы заинтересованы. Мы так рады, что вам интересно. К несчастью, торговое судно, перевозящее тайные стили, взорвалось по совершенно неизвестным причинам. Их разбросало по всему беспредельному запределе. Пожалуйста, будьте и далее заинтересованы. Корпорация 7Z с гордостью сообщает, что тайный стиль для слаймов сейчас доступен в неизвестных местах по всей территории беспредельного запределя. Пожалуйста, найдите их и протестируйте. Корпорация 7Z от решения хранить в грузовых отсеках бабах Флорты возле огненных славных охоте за сокровищами для хозяев ранчо. Одна находка за другой. Корпорация 7Z. Добро пожаловать на планету беспредельного запределья. Корпорация 7Z. Мисс Лёба. Корпорация 7Z приветствует вас на беспредельном запределе. Добро пожаловать и обеспечит вам свою поддержку в вашей смелой авантюре. Стать слаймоводом. Поддержка обеспечена. Также мы хотели бы попросить вас соблюдать осторожность в первые дни в запределе, пока вы лучше не ознакомились с окрестностями. Ночные вылазки нежелательны. И конец, если вам будет нужно дополнительное оборудование вакуумного ранца, корпорация 7Z будет рада предоставить его в магазине, расположенном прямо перед вашим домом на ранчо. Корпорация 7Z, мы представляем вам все необходимое для работы на вас за небольшую плату. Корпорация 7Z. Так, все. Так.
Я вернусь. Алло. Так. Все. Он отлагал. Так. Блин. Что ж случилось? А, все. Так. Раньше. Это очень сильно отлагало. Так. Воздушная сеть. 425. Нате, кушайте. Спасибо. Так. Мне нужны быть денежки. Купим одну морковку. Участок земли. Пук. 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 Все. Я почему плохо слышно? Я не понимаю. Сейчас, секунду. Алло. Так, все. Так и же лучше. Ну все. Я пойду. Продам плорки. И поищу слайм. Так. Так. Сейчас надо настроить. Так. Мама. Ой, Олечка. Держи. Ты чё так? Побежали быстренько за едой. Денег у меня нет, купить еду. Блин. Тут еды нигде нет. Нет, есть. Слайдик, не ешь. Блин. А вот. Есть. Все. Побежали еще еду найдем. Тут должны где-то быть. Вот он. Смотрите. Мне нужнее слаймики. Ай. Ой. О, какой красивый. Ай. 50 хп осталось. Убегаем. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Так, держите мои слаймики. Покушали? Или кто-то еще что-то хочет? Надеюсь, все есть. Спасибо. О, еще кто-то есть. Так. Вот. Все. Побежали тут один. Все. Тут еще что-то. Так, спасибо. Ил. Ого. Это я меткий. Давайте поспим. Подожди, пока вырасти. Звездная почта. Пришло уведомление. Добро пожаловать в пункт дистанционного админа Тора Вест. Здорово, Беатрикс. Меня зовут Тора Вест. Буду кратко, раз уж у нас все есть дела. Я уже давно работаю на беспредельном запределе и являюсь главой
Приветственного комитета местного дистанционного обмена. Дистанционный обмен — это сеть таких же хозяев раньше, как и ты, которые хотят обмениваться тем, что у них есть, на то, чего им не хватает. Слаймы, плорты, еда, все что угодно. Все, что тебе надо делать, это ежедневно проверять автомат дистанционного обмена. И обязательно совершить обмен в течение 24 часов. Как только новый хозяин раньше появится в твоем окружении, ты от него обязательно получишь весточку. Так что проверяй свой почтовый ящик. Ладно, хватит болтать. Нам всем надо пасти слаймов. Прощай, Беатрикс. Тора. Подождите. Вот эти слаймики. Вот, слушайте. Так. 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 Сегодня... О, да, пришло. Тора, выручи меня, и я прослежу, что ты получила, что тебе причитается. 2 фосфорных плорта. Ой, игровый? Или уровень? Я не знаю. Побежали. Слайм! Пум! Пум-пум-пум! Иди сюда. Ё-моё. Сюда еще. А где он? Иди сюда. У меня золотой слайм есть. Что? Я умер. А ну-ка, подожди. О. Ой, блин. Так, подай-ка. На! А чё он не исчезает? Должен же исчезать. Ой-ой-ой-ой-ой. А. Мне кажется, я нашел золотую жилу. Так. Он должен сейчас. Вот все. И где он? Все. Он исчез. А нет. Иди сюда. Все. Мне кажется. Тебе пора. Иди поплавай. Побежали. Как мел. Бу. Ручку. Фосфор. Что? Фосфор. Я уже запутался. Он мне очень нужен. Так. Клубничка. Клубничка. Изысканные, сладкие и никогда не скатываются со стола. Ну да. Они такие, это больно. Такая квадратная. Да.
Оп. Мне нужен не уровень. Котик, стой. А, получится. Ладно. Пошлите на раньше. Наверное, я сегодня буду заканчивать, ребята. Запись и так уже длинная. Мне еще надо монтаж делать. Хотя, наверное, я сегодня не буду. Видео, наверное, сегодня выйдет. Вот так. Так, давайте продадим. Что? О, сколько пор? Что? Куриц можно продавать? А я не знал. Лукадоба? А это что? Пикантный тофу. Терплор. Винкл плор. Лаки плор. Шадоу плор. Зачищенный или пала. Медленно зона. Ладно. Ладно, всем пока, ребят. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи.